Всем привет! Снова мой веселый канал rita.com. Сегодня я вам расскажу, как сделать холодильник для моей монстряшки Клодин. И что ж, приступим. Нам понадобится чайная коробка. Вот такая примерно. Где-нибудь 10 сантиметров, даже 14 сантиметров коробка. Ровная, чтобы была. Сравнять, знаете как? Вот так вот, смотрите. Вот у меня, например, подойдет. И что ж, нам нужны, вот, знаете, из-под сигарет такие крышки. Вот. Я вот одну вчера приклеила, только вчера делала холодильник. Вот одну вчера приклеила. Нам понадобятся всякие полочки. Вот у меня такой морозильник маленький. Мне такой подойдет. У меня уже наклеен клеем. И нам понадобится две картонки. Вот таких белого цвета. Не знаете, что вы хотите, но я люблю. Итак, берем одну картонку. Первую. Берем ее. Засовываем вот сюда. На первую полку. Я вот не хочу длинные делать. Слишком уж неудобные они. Так. Их я сделала. Первая полка сделана. Вторую берем полоску. Совываем вот сюда. И вот здесь. Ну, берем последнюю полку. Мою любимую. Я не хотела клеить, я вставляю сюда. Может она приклеится, может нет. Нет, она не приклеилась. Ну, давайте тут все-таки будет внизу. Вот. Так что вот. Вот такой у меня получился холодильник. Сбоку одна полка. Закрывается он. И открывается. Подождите одну секундочку. Одну. Я пришла. Ну что, с вами была Рита. И мой канал rita.com. Добавляйтесь в друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх, пишите мне комментарии. С вами была Рита и мой канал rita.com. Пока!